Друзья, всем привет! Это шоу «Сантехники» с Михаилом Брагиным и Петром Минжулиным. Наш первый заказ случился сюда, в город Яхрому, в этот замечательный дом, где, говорят, завелся барабашка, который по ночам свистит в бойлерной. Сейчас мы с ним разберемся. Пойдем. Это хозяин Сергей. Серег, здорово. Привет. Привет. Ну, рассказывай, что у тебя случилось. По ночам свистит котельный, колонна водоподготовки течет. Ну, в общем, какие-то постоянные... Прости, пожалуйста, а только по ночам свистит? Или... Да, по ночам. Ну и когда происходит очистка воды, она обычно запрограммирована по ночам. Ну, вот сейчас не ночь, ну, как бы, потому что таймер сбился, она засвистела. Не, ну реально с таким свистом жить невозможно, аж уши закладывают, честно говоря. Петь, ну что это там может быть, скажи, пожалуйста. Значит, на первый взгляд хочу сказать, что, скорее всего, износились прокладки. Износились прокладки, уплотнительные кольца в самой непосредственно колонне. Ну что, я думаю, надо попробовать починить. Для начала избавимся от свиста и скинем давление. Так, что для этого нужно сделать? Отключаем, закрываем. То есть ты перекрываешь воду сейчас, да? Закрываем воду. Угу. Все, свист перестал. Уже жить можно. Хотя, вот смотри, чтобы люди жили с водой, хотя бы без очистки, да, вот это здесь стоят байпасный узел. Мы перекрываем клапан, открываем байпас, через который вода будет проходить, открываем краны и... То есть вода пойдет, но она не очищена. Вода пойдет, но она будет грязной, да. Как этот агрегат называется еще раз? Это называется колонна обезжелезивателя. Она очищает воду от самого растворенного в воде железа. То есть с железом жить невозможно, да? С железом жить невозможно. Почему? Ну, потому что осадки на кранах, на санузлах, и все это имеет некрасивый ржавый вид и неприятный запах. Понятно. Так. Скидываем давление в дренаж. И сейчас будем разбирать непосредственно сам клапан. Специальным ключом раскручиваем нашу голову. То есть это вот ключ специально для таких голов? Да, ключ специально для таких голов. Офигеть. Просто другим не открутишь. Сейчас тряпочку. Сейчас вода, что ли, хлынет или что? Нет, вода не должна хлынуть, потому Ну, что давление почему? мы все... Ну, всякое бывает. Почему нет? Все-таки работаем, имеем дело с водой. Ну, понятно. Я водяной, я водяной. Вот что мы имеем, смотрите. О, это вот из-за железа, да? Это вот железо, смотри, оно уже настолько здесь отложилось, его этот клапан никто никогда не чистил. Поэтому придется нам сейчас над ним попотеть. Смотри, здесь. Сейчас мы возьмем простое средство, лайфхак. Ой, а что это такое, как крем. Наливаем. Сейчас мы его вот так разотрем. Оно вот так сейчас въестся туда. Главное потом хорошенечко это дело промыть. Пробуем потереть. Ну, смотри. Виден свет в конце тоннеля. Теперь внутряночку. Как-то надо оттуда выковырить. Вот этот непосредственно узел. Оба! Е-бой! Ничего себе! Вот это финтифлюшина. Изнашиваются вот эти наружные прокладки. Слушай, Уплотнители. Они нужны для того, чтобы вода между камерами не попадала. Это Потому что это же каждая камера. Это же мини-пизанская башня. Мини. Слушай, такая, прям похожа. Но только коротенькая. Девайс. Придуманный онлайн, как говорится. Теперь надо прочистить, я так понимаю. Сейчас да, надо для того, протереть, чтобы- да, чтобы уже больше ничего туда не... Поскольку мы имеем дело с водой, никакие сильно химические вещества мы здесь использовать не будем. Ну что, ставим нового.
деталь. У меня здесь есть секретная смазка. Как раз именно для того, чтобы в процессе установки не замять уплотнитель. То есть надо вот эти вот все резиновые, да? Да, ну потому что они Кольца. в самом конце. Ой, извините, вот так вот. Они в самом конце. И чтобы они проходили через всю колонну, достаточно аккуратно. Мы и поехали. Так. Плотненько туда же входят. Космически. Что, собираем? Ну что, собираем? Хватит Собираем. позировать. Давай. Меньше слов, больше дела. Давай, смотри. Как это, автомат Калашникова. Чик. Девиз ремонтажа. Так, чик. Подожди, вот с этой стороны. Чик, вот именно. Чик, чик-чирик. Все, поехали. Смотри, вот такая штука должна получиться. Видишь, красиво? Прялка такая. Да, прялочка. Так, Всё. и... И заходим. Аккуратненько. Вот так вот. Оп. Чик. И вот туда. Накручиваем. Если кто не заметил, я снял плату, чтобы она не мешала. Вот смотри. Почему я не могу закрутить? Тут пазики есть. Надо в пазики попасть. Видишь? Вот тут. Оп. А если ты вот так, то уже не попадешь. А надо вот так. Вау. Почему весь фикус-пикус-то? Слушай, я бы вообще не догадался. Да никто не догадался. Какой же ты у нас все-таки умный. Это я только сейчас придумал. Да. Ну это не вообще не я, это американцы. Это пиндос. Да нет, ты. Ну что, давай попробуем открыть воду. Потечет, не потечет. Штучка, которая требует ремонта. Знаешь, как это называется? Нет, не знаю. Сейчас я скажу тебе. Сейчас я вспомню. Сам-то. Переходник, подающий реагентные линии. Вот. О, боже мой. Да, это тебе не слово обезжелезиватель учить. Ты знаешь, как тут был мем тоже. Женщины и мужчины как воспринимают. Там мужчины, значит, шуруп, болт, саморез. А у женщины все штучка. Так же у нас. Это штучка. Так, открываем байпас. Итак, в ручном режиме проверим весь ход положения каретки. Это как будто промывка. Вот она. Как будто промывка включилась. Промывается. А так он, по идее, все делает автоматически, да? Да, По всё делает. времени. Да. Мы сейчас просто то же самое, но делаем вручную. Ну, он меняет положение, глубже, вперед, назад, там она ходит, крутит вперед-назад. Мы просто крутим так, чтобы проверить, все ли у нас исправно. И самое главное, перестала ли свистеть. Да. Сейчас мы узнаем. А свистит она у нас, и не только у нас, а на всех клапанах практически свистит она в самом крайнем положении, когда уже в рабочем, в самом рабочем положении. Теперь мы ставим на место наши мозги. Ну, это не наши мозги. Наши мозги уже вряд ли кто на место поставит. Да уж. Так, главное смотреть, чтобы у нас попало в зубчики. Зубчики, чтобы попали. Ага. И защелкнулось, да? И провода, чтобы не попали. Потому что провода вот здесь надо уложить. Тут, видишь, специально все продумано. Все уже украдено до нас. Ну, вот не надо сейчас перехваливать американцев. Хорошо. Вот сюда. Наши да? не хуже делают. Да. Раз, Просто два. у нас нет таких приборов. Давай, 3, 2, 1, пуск. Поехали. А? Смотри, заработало. Ура! Заработало! Что он сейчас делает? Он сейчас обратную промывку делает, воду запускает, промывает, взбадривает все там наполнитель, который у него есть, вычищает все, что у него накипело там, наросло, Эх, выбрасывает в дренаж. Вот. Но мы дожидаться не будем, этот цикл достаточно долгий.
А можно мне как-то вот это вот в организм установить, чтобы то, что накипело и наросло вот так вот, и в дренаж? Пейте чистую воду. Так, с вас 25 тысяч рублей. За хорошую работу не жалко. Смотрите, пожалуйста, как у вас теперь тихо и комфортно. Мы просто его выключили из розетки и все. Нет, ну не свистит, это я слышу. Да. Свистежа нету, да. Есть Свистеж легкое пропал. ощущение комфорта, тишины. и Спите уюта. спокойно, дорогой товарищ. Скажите, вам сейчас приятнее, когда свист пропал? Эй, собака, приятнее, нет? Без свиста, как оно? Ну? Ну как оно? Хорошо? Судя по хвосту, да. Все, Петь, пошли. Чего ты здесь застрял? О, иди сюда. Чего тут? Смотри. Деньги спрятаны. Два ствола. Ты видишь? Ну. Тут вообще пусто, соли нет. Давай-ка мы сейчас с тобой, пока никто не видит. Зачем? Соль нужна для того, чтобы восстановить работу ионообменной смолы, которая вот здесь находится, в умягчителе. Это колонна умягчителя. Многие думают, что соль засыпается для того, чтобы подсаливать воду. На самом деле она нужна для того, чтобы восстановить работу смолы, которая умягчает воду. Слушай, а если я в ванну как-нибудь насыплю, приму с ней в ванну с Ты этой будешь, солью? вылезешь соленый и не утонешь. Малосольным огурчиком. Малосольный огурчик будешь. Ну, в общем, все. Здесь работает, здесь работает, здесь работает. Погнали. Если в воде есть железо, то надо его фильтровать, иначе с ржавчиной вместе. Чай вам хлебать, чай вам хлебать, ржавый чаек вам хлебать, ржавый хлебать. Оркестр звенит басами, а свисту пришел конец. Надо менять, срочно менять комплект распределительных колец. Комплект колец. Все.